поэзии и на сцену я хочу пригласить человека, который в прошлый раз покорил Питер. Вова Попор. Скрывая мысли, она крадется. Фигурка из песка. За ней одна лишь остается тоска. Один лишь душу холодящий, шепот пустоты. И этот образ проходящий — ты. Он не заметил подмены, она заигралась совсем. И вот уже горит синим пламенем их личный Вифлеем. Он не решался сделать, она пошла до конца. И вот уже только спокойствие в чужих сердцах. Он не хотел перемены, она повернула все вспять. И вот уже звонит будильник, на работу вставать. Он не хотел вечной жизни, она хотела сейчас. И вот уже зашторены окна, и свет погас. Он не любил обжигаться, она игралась с огнем. И вот завершается ночь логическим днем. Он просто встал и собрался, она уже далеко. И вот за окном светает, а на душе легко. Ты подарила мне любовь, как грязные лица идти страстно. Любил тебя я вновь и вновь, хотя совсем не так уж часто. Ты подарила мне любовь, пекла блины и борщ варила. Ночи люби, а днем готовь, а вечером чтоб накормила. Ты подарила мне любовь, рубашки гладила, стирала. Да, ты дарила мне любовь, но как-то раз ты мне сказала, что подарила мне любовь, то медиросы гореют, и даже герпес в мою кровь. Теперь любовь совсем не греет. Я проводил тебя к метро, в аптеке взял таблеток пару. На твое ржавое ведро я вижу по ночам кошмар. А тут есть питерская публика? Конечно. Ты не помнишь, что ли? А мы здесь. Да, я вас вижу. А мы тебя видим. А мата нужно? Ну что? Ну что, это мужик. Ё-моё. Ну, публика бросит мата, так мата. Только не кричи, как в тот раз. Но без мата, ну тоже жестко. Пятничные шлюхи, спешащие в бары. Отдадутся парню с дорогой сигарой. В черном Каене, в костюме от Дольче Габбана. Дадут в анал под марихуаной. Кто проебал романтику ночных прогулок. Цветы в шампанское, темный переулок, где они первый раз целовались. Пешком под дождем мило прогулялись. Количество денег — это скорость раздвижения ног. Для всех открыт теперь священный чертог. Ценности жизни лезут со дна стакана. И не будет на карте судьбы другого плана. Кто мечтал под венец целомудренной девой вместе взрасти семейное древо, они проебали душу за секунды наслаждения. А после смерти их ждут лишь мучения. Вова, давай по рукам покажи. Ну, ё-моё. Стихи по заказу, специально для Алексея. Ночь, карьер, три алкаша. В пакете спирта анаша. Мысль шальная, здесь зачем? В голову приходит всем. Ночь, карьер, холодный пруд. Мужики в него идут. Шесть блестящих ягодиц напугали спящих птиц. Яйца мерзнут, ноги сводят, но из пруда не выходят. Чистый спирт и анаша, и в пруду три алкаша. Утро наступило быстро, каждый выпил по канистре. Электрички нет и нет, лишь похмелье и рассвет. Зеркало разбито, назад дороги нет. Ты мечтаешь о любви, делая минет. Прощаясь навсегда, оставляешь черный ход. Но тебе и так достаточно хлопот. Оставить все как есть или разрушить вмиг. Посмотри на него, он уже старик.
Ничего не надо, желание назад. Ты могла простить, опускаясь в ад. Ночью заперта, днем не будет лжи. Снова в дверь звонок, только не дрожи. Ты впустилась в пляс, это не спасет. Истина забыта и заполнен рот. Тишина спасает, только это штиль. Ты забыла, ба, проклята кадриль. Закрываешь дверь, и все уже внутри. Ты себе не веришь, но себе не ври. Чертовы потери, зло через любовь. Никому не веря, повторяешь вновь. Но момент упущен, и зазря итог. Больше не допустят на родной порог. Кто же тут виновен, только ты одна. Но это не повод выйти из окна. Все, спектакль окончен, положи ружье. Что случилось раньше, больше не твое. Замирает сцена, замирает зал. Я тебя не видел, я тебя не знал. Больше не случится, больше не про нас. И пробил сегодня наш последний час. Зеркало разбито, назад дороги нет. Ты мечтала о любви, но печален свет. Очи отворила и ушла за бой. Я войну все выиграл. Завершаю бой. Ну, еще немножко. Хуй, пизда, жигурда. Я валялся в кустах. Я жевал колбасу в лесу. Так, немножко вернусь на то, что хотел. Причем там джигурда? Не очень понял. Рифму просто. Просто красивый стих. Тут осень заканчивается, но она еще немножко бьется, поэтому вот немножко грустного и лирического. Осень сорвала все маски, вторглась в мое пространство мира. Серые уныние краски наполнили пустую квартиру. Будильник 4 раза подряд напомнил, что пора встать. И только его хитрый взгляд по утрам я привык встречать. В абсолютной тиши холодильник гудит. Взбодрит меня душ полухолодный, но от серости мира не освободит. На столе ждет завтрак полуголодный. Хлопнула дверь входная. Шаркают мои ботинки по ступенькам вниз. Куда я в эту рань? Я не понимаю. Вышел, а меня встречает осенний дождливый бриз. Мрачный поток серой биомассы меня поглотил. До метро пешком, с головы до ног, с плен покрасив, с частичкой надежды, что отмоюсь потом. Труба подземки и слова наркомана, что плеер несет шуму в унисон. Меня убеждают, что без стакана не справлюсь. А в голове вчерашний сон. В нем ты стоишь, на голове мешок. На коленях, руки связал за спиной. И стоны твоей любовь вергли бы в шок. Но не меня, я совсем другой. Я вышел в центре, а небо все то же. Встречает меня своим серым взглядом. А я хочу ударить его по роже. Не надо! Не надо! Не надо! Но все-таки как бы похмелуем немножко надо темы смерти. Они громко ругались, они шли вдоль дороги. Друг в друга вещами кидались, нарастало чувство тревоги. Он первый сорвался и закричал: «Отстань от меня! Я тебя ненавижу!» И сумки на землю побросал. «Надеюсь, что больше тебя и не увижу!» «Милый, любимый, не надо!» Она перед ним трепетала. Он пресек ее слова своим злым взглядом, и она его не узнала. «Уйди! Уйди! Я не буду этого больше терпеть!» Она ждала какого-то чуда. Он продолжал на нее смотреть. Он первым прервал это шоу, веселившее проходящих людей. И прочь быстрым шагом пошел, даже не подумав о ней. О ней, о себе, о детях, которых мечтали родить. Он будет за это в ответе, она еще может простить. Шум, крик, резкий скрежет, удар! Она посидела мгновенно, увидев, как он умирал. А ночью порежут вены. А теперь про вчерашний сон, который был 2 стихотворения назад. В голове моей вчерашний сон. Вспоминаю, и повергает шок. В нем только двое, ты и он. И у тебя на голове мешок. А он, это я, но это не я. Нет, я не верю, я не такой. А ты стоишь на коленях у ручья. Кровь на снегу и волчий вой. В руках топор, в душе пожар. И звезды вижу я в воде. Нас окружил дыхание пар. И смерть везде. Стоял спокойно, вперед шагнул. И лезвием воды коснулся. Брызги вокруг, топор занес, взмахнул и в ужасе проснулся.
скрип тормозов, одно мгновение, и в поисках ответа ходит привидение. Его никто не видит, оно идет сквозь стены и смотрит за тобой, как ты втыкаешь в вену кусочек смерти, опускаешь руки, и вот теперь вдвоем обречены на муки. Невидимыми людьми приходите в жилище, а на столе забытая остыла чья-то пища. Не устали еще? Ну как так? Я только хотел про смерть. Давай про смерть. Ладно, просят про любовь. Так, про любовь. Ну давайте про любовь. Любовь — это смерть. Шучу. И грифелии не увлекаюсь. Так, про любовь. Света. Тишина и мороз — это все, что осталось. Лепестки твоих роз и завядшая жалость. Пара слез на столе, тонкие сигареты. И 07 божеле с ностальгией о лете. Бесполезны слова, бесполезны капризы. Я расстроен едва и устал от репризы. Закрывается дверь, поменялись страницы. Чай с лимоном теперь и остывшая пицца. Извините, про смерть завершающая. Я видел смерть, ее корявые глаза смотрели мне в лицо. Я видел смерть, своим явлением она прогнала сон. Я видел смерть сквозь тьмы кромешной пелену. Я видел смерть, ее одну. Я видел смерть, она смотрела мне в глаза. Я видел смерть, я заглянул за весы за. Я видел смерть, и видела она меня. Я видел смерть и знал, не доживу до дня. Я видел смерть, но отче наш помог. Я видел смерть и видел ее Бог. Большое спасибо.